Страшный стих от Нирваны. Поехали. Сколько весит слеза, думаю, море. Кто ответит за боль, боль немого изгоя? Мокрый, смятый дневник не обранит близких, когда шум уж пройдет твоя жизнь в их жизни. Тот дневник был бредовый, и коп фоткал страницы из твоих скучных фраз, полуночный рассказ. Я пишу, и внутри холл холодеет. Ты не выйдешь из круга этой адской жизни, где родные, как тени, не понимают, а тебя спустя годы никто не читает. Этот страшный стих я пишу и страдаю, ведь тебя родные не понимают. Это тень двух людей, что из доброго сердца принесли тебе ад в этих мокрых страницах. Ты когда-нибудь тоже путь безумия узнаешь. Ты пока, это будет не скоро, ты пока расцветаешь. Сколько стоит слеза? Ты спроси продавца фильмов. Моя жизнь — грехи, искупленные стенами пыльными. А дневник прочитали давно и влепили диагноз. Палачи в белых халатах. Повезло не тебе, повезло другому брату. Ну, а ты обессиленный, падаешь в пасть той палаты. Почему у тебя не сложилось? Не на том, когда ты женилась. Повезло почему-то брату, а его полюбили больше. Ну, а ты все свои таланты молча скомкал. Ты не был богатым. Хоть и был ты красивым и славным, но тебя тогда не признали. Но когда надорвал ты силы, то ждала тебя клетка, клетки и могила. Этот стих пострашнее прозы. Хоть для общества не был угрозой, и несешь ты боль отчуждения сквозь немые стены презрения. А слеза твоя весит море, и всегда ты будешь изгоем.